Белая береза, я тебя люблю, но протяни мне ветку свою тонкую. Без любви, без ласки пропадаю я. Белая береза, ты любовь моя. Но однажды ветер песню услыхал, злою страшной силой он на клён напал, и в неравной схватке пал кудрявый клён. Только было слышно через слабый стон: белая береза, я тебя люблю, но протяни мне ветку свою тонкую. Без любви, без ласки пропадаю я. Белая береза, ты любовь моя. Вот такие березки классные. Обожаю березы. Они такие нежненькие. У них кожа вообще нежная-нежная. У меня нежнее. Ну ладно, пойдемте. Сейчас проведу вас по мостику. Там какой-то завод непонятный. Вот он, мостик. Прекрасный мостик. Какой оранжевенький, как смайлик. Мостик. А это речка. Наверное, она летом течет. А сейчас замерзла. Прекрасно на улице. Я отработала на одной работе. Сейчас еду на другую. Время 1:30. Это я сегодня 7:30. 7:30 5 часов отработала. Какие там облака. Белогривые лошадки. Облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Очень скользко идти, но я как-то иду и снимаю вам эту красоту. Такая прекрасная весна в Питере. Мороз. И где-то там солнце. День чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Проснись, красавица. Открой сомкнутый негой взоры. Навстречу северной авроры. Звездою севера явись. Покажу вам фонарь. Вот такая красотища. Скверик. Я уже подскользнулась 3 раза. О, как деревца стоят рядышком. Это как в этой сказке. Морозка, по-моему. Тропинка широкая, а мы идем с Ванечкой рядышком, как будто она узкая. Красота. О, солнышко выходит. Сейчас покажу. Вот солнышко. Человек меня обогнал. Замечательный сквер. Не знаю только, как он называется. Может, Александровский, потому что здесь... площадь Александра Невского.
Может, еще какие там облака. Вообще сказка. Прям Норвегия какая-то. А тут все березы. Ах, как жарко. Надо было одевать красную курточку. В этом пуховике очень жарко. Какие стоят деревца обалденные. Очень жарко и очень скользко. Все, мои хорошие, пока-пока. Сейчас покажу вам небо. И все. Такое прекрасное небо. Просто сказка.